первый съезд комсомола тогда еще в Донецкой губернии состоялся 16 апреля 1920 года в городе Луганске. В этом году комсомол Донбасса исполнилось 95 лет. Все эти годы комсомол Донбасса посвятил служение интересам трудового народа. При его активном участии в годы первых пяти литок осуществлялась индустриализация, коллективизация страны, строились важнейшие народно-хозяйственные объекты укреплялось оборонное могущество государства. Ударным делом комсомола Донбасса было создание индустриальной мощи всесоюзной кочегарки Донбасса. Успех Донецкой комсомолии был высоко оценен страной 20 апреля 1935 года. Донецкая областная организация комсомола была награждена орденом Ленина. Именно героев до военных пятилеток комсомольцев из Донбасса были на века вписаны в историю комсомола и всей страны. Это машинист из Славянска Петр Кривонос, из Сталивар из Мариуполя Макар Мазай, забойщик горловской кочегарки Николай Изотов, бригадир тракторной бригады из Старобешева Паша Ангелина, забойщик Александр Алексей Стаханов из Кадевки, из, из Из звенья колхоза имени Ильича Маринского района Мария Золотько, образцы мужества и героизма показали донецкие комсомольцы в годы Великой Отечественной войны. Тысячи их были награждены орденами и медалями Советского Союза. Мы ставим себя, позиционируем как правоприемники этого комсомола. Комсомольская организация призвана переломить эти личные интересы, жадность, скупость, эгоизм, поставить общественные интересы Воспитывать молодежь на общественных принципах гуманизма, патриотизма, добра, справедливости и служению народа.